Если вы хотите забить шедевральный гол, играйте с металлистом. Но что не удар, то шедевр. А второй мяч, знаете, как это надо выбираться из этой ямы. Единственное, что меня расстраивает, это то, что мы все-таки испытываем настолько сильное терпение наших болельщиков. Они вправе требовать от нас игры, а игры как раз у нас и нет. Вот эту пустоту, которая образовалась внутри наших ребят, ее надо чем-то заполнять. Знаете, я уже сказал, что можно повеситься, можно разбиться, пойти головой об стену, но от этого легче никому не становится. Поэтому то, что нас сейчас все пинают, кому не лень, ну, наверное, не правы. Мы сейчас слабые. Сейчас нам вообще, наверное, нельзя пропускать. Сразу команда психологически ломается, и очень тяжело выходить с такой ситуации. Нет уверенности в со собственных силах ни у кого. Поэтому вся игра после этого складывалась. Мы ничего толком не показали. А уже не в грошах проблема. Мы находимся в яме. Как с этой ямы выходить, пока никто не знает. Между собой можно говорить, что вам потребно, бы как-то перезавантажиться, чтобы, как -то перезавантажить, чтобы да, изменить ситуацию. Знаете, мы уже разговаривали, и что только не пробовали. Все вроде и тренируется команда, и там, старается, но выходит на поле и вот получается, вы видите, как что, ничего не получается, как будто разучились играть в футбол.